Всем привет, друзья! Вот и наступил 2024 год. Я снимаю это видео 2 января, второй день Нового года. Сегодня мы поговорим о пудровых ароматах. Такая идея у меня возникла после того, как я купила от Левант вот этого аромата от Trussardi. Это очень пудровый аромат, и я, рассмотрев свою коллекцию, небольшую, скромную, увидела, что в моей коллекции, относительно моей небольшой коллекции пудровых ароматов у меня достаточно много. Для чего вот нам вообще пудровые ароматы? Какое настроение они создают? Мое такое мнение. Я считаю, что пудровые ароматы – это история в основном о женственности, конечно, в первую очередь. И для того, чтобы как-то передать атмосферу будуара, да, это атмосфера такого места, где живет женщина, да, это мир женщины, мир ее каких-то вещей, которые ее окружают. Во вторую очередь это история о соблазне, о такой вот женственности, которая хочет привлекать, хочет нравиться, хочет где-то просто создавать хорошее впечатление, казаться приятной, быть приятной во всех отношениях. Да? Есть, как говорится, человек просто приятный, есть человек приятный во всех отношениях. Поэтому вот также и аромат, возможно, как нам иногда кажется, поможет нам произвести то нужное впечатление и стать человеком приятным во всех отношениях, включая запах. Итак, вот сегодня такая у меня картинка, достаточно, как мне кажется, интересная. У меня получилось так выставить флаконы, что такое создается ощущение, что они как бы толпятся и как бы говорят: я самый лучший, возьми меня. Посмотрите, какие красивые цвета подобрались. Оранжевый цвет Красной Москвы, как вы уже видите, фиолетовый ультравайолет. В общем, какая-то такая картина маслом получилась, на мой взгляд. Итак, пудровые ароматы. Да, история о женственности, о соблазне, о привлекательности. И да, когда я, наверное, хочу произвести приятное впечатление, я, скорее всего, надену пудровый аромат. Когда я иду в какое-то учреждение, скорее всего, воспользуюсь пудровым ароматом, потому что когда мне не нужно, чтобы на мне был кричащий аромат, чтобы он кого-то душил, а пудровые ароматы, они в основном такие деликатные. Ну, есть, конечно, исключения, и даже в моей подборке об этом я скажу позже. Но в основном это все-таки ароматы деликатные, ароматы не кричащие, не сверлящие мозг, в которых можно пойти в какое-то учреждение, к доктору, в больницу, в школу. В общем, такие универсальные солдаты есть среди. Возможно, даже когда какой-то классический стиль одежды я, допустим, надену, то тоже я воспользуюсь, скорее всего, пудровым ароматом, потому что это классика, это несколько даже ретро-ароматы где-то. Поэтому классический стиль одежды, он, мне кажется, хорошо сочетается вот с такими ароматами. Начнем мы с, наверное, акварельных ароматов, таких как, например, это Tiffany. Это для меня история такая более отпускная, какая-то летняя. Здесь присутствуют цитрусы в верхних нотах. В средних нотах это цветы, ирис роза, черная смородина. И база это мускус и пачули. Или пачули, как правильно. В общем, это вот как раз такой универсальный солдат, который можно и в пир, и в мир, и в добрые люди, в больницу, куда-то в официальное учреждение, в общем, куда угодно можно, но вот больше он для меня как летний, такой отпускной, под какой-то легкий сарафан, вот так я его вижу именно в самых таких вот идеальных его проявлениях. Вот я вижу его так, даже где-то он мне какие-то водные ароматы напоминает, вот такая вот эта пудра. Тут ирис, роза, мускус создают вот эту пудровую составляющую, пудровый аккорд. Но так как в верхах тут цитрусы, то это дает, наверное, какой-то такой вот у него момент водности, его такой легкости невероятной и такого вот приятного флера, который вокруг вас витает, и даже где-то телесность в нем мне видится. Ну, вот как раз пудровые ноты отвечают за его телесность, такую некоторую даже сексуальность, не побоюсь этого слова. Вот такой вот универсальный солдат. То ли какая-то соленая нота присутствует, вы знаете, или какая-то водная. Что тут может отвечать? Я даже не могу сказать. Возможно, черная смородина.
дает, или же вот какая-то соленость, мне кажется, солоноватость в нем присутствует. И дает ему вот эту какую-то такую морскую составляющую. Приятный аромат, я рекомендую его. Вот если вы не знаете, с чего начать там собирать свою коллекцию, то вот я бы его посоветовала как для начинающего человека, который не любит какие-то кричащие ароматы. Вот это такой вот легкий, ненавязчивый, не утомляющий, не надоедающий. Также, ну, к таким ароматам я отнесу вот этот вот, видимо, Трусарди Порто Ново. Это из бутиковой линейки Трусарди. Полное название его Аперитиво Миланезе Порто Ново. Это название посвящено району Милана, где высокие дома, такой более, знаете, район такой вот бетонного цвета. И флакон этого аромата тоже выполнен в таком сером, серо-коричневом цвете. Ну, в общем-то, этот аромат для меня, он скорее больше кожаный и замшевый, чем пудровый. Ну, и пудровый, конечно, это же тоже, без сомнения. Но я в нем слышу еще такую вот мягкую замшу. Я уже снимала на него первое впечатление об этом аромате. Для меня в нем замшевость, такая вот цветочность. Очень приятный аромат, очень меня поразил своим звучанием. В первых нотах он тоже цитрусовый. Первые ноты у него тут и бергамот, нероли. Потом он открывается миндальными нотами, амаретто, ирис, гелиотроп. В базе у него ваниль, амбра-бензоин. В общем-то, база мне его меньше нравится. Мне больше нравятся его верхние ноты. Взрывная цитрусовость, вот эта неролиевость. Очень мне нравится. И вот эта вот миндальная нота, и замша. Ну, просто невероятно прекрасный аромат. Держится, правда, он, мне показалось, что, возможно, стойкость не слишком будет долгая, но если купить 100 мл, конечно, с этим, я думаю, проблем не будет обновить его. Но хотя, в принципе, не могу сказать, что плохая стойкость. Сегодня я им воспользовалась, и вот, наверное, 2 нанесения достаточно, чтобы ощущать его где-то около 4-5 часов. Думаю, это неплохой показатель. Ну, в общем, тоже рекомендую как универсальный аромат. Никого не задушит, никому не надоест, не вызовет головную боль. Такой очень он, на мой взгляд, женственный, подходит под классический образ. И вообще, вот мне кажется, к любому образу, в принципе, он подходит. Я особо не привязываю ароматы к одежде, к образу. Но иногда хочется вот так вот просто поиграть, включить фантазию и представить, какой образ больше подойдет к тому или иному аромату. Вот. Это также рекомендую тем, кому нравятся вот прадовские ароматы, вот эти Infusion Iris, Infusion Amanda. Вот, что касается вот ириса, миндаля, это вот может быть заменой вот это Порто Ново. Ну, а для меня он еще и является заменой аромату Келли Калеш от Hermès в парфюмированной воде. Вот эта замшевость мне здесь слышится, похожая на Келли Калеш. Мой один из любимейших ароматов, который тоже поразил меня необычностью своего звучания в свое время. Итак, следующий аромат, если идти по возрастающей яркости, самобытности, то это, скорее всего, будет или Самсара, или Ультравайолет, вот что-то из этих ароматов. Давайте возьмем Самсару. Это тоже аромат, который в первых нотах имеет цитрусы. Вот почему-то наши парфюмеры любят делать ароматы пудровые с цитрусами в верхах. Да, вот многие ароматы содержат такое сочетание. Тут очень богатая пирамида, если брать вот эту классическую Самсару в туалетной воде. Но я видела другую пирамиду, более урезанную. Я не могу сказать, какая именно у меня. Вот в этом флаконе с пчелками, так называемом. В верхах это иланг и цитрусы. В средних нотах это ирис и много разных цветов. В общем, скажем, базовые ноты там сандал, амбра, ваниль, бабетонка. В принципе, все стандартно. Но этот аромат тоже необычен своими верхними нотами. Тут какая-то такая вот лакокрасочная нота. Или кому-то покажется, может, даже бензиновой, где-то вот такой немного оттенок есть.
Потом он раскрывается нежнейшими весенними цветами. И вот это как раз цветочная пудра в нем содержится. Вот как раз таки, если говорить о его пудровой составляющей, то это цветочная такая весна. Вот именно весна — это его время, в другое время года как-то он мне меньше нравится. Вот именно лучше всего вот весной он на мне раскрывается. Необычный аромат. Вот действительно, как говорят, вот его название говорит само за себя, и говорят, что в нем есть все, просто вот вся жизнь, да, все ее проявления. Вот действительно вот от этих верхних нот, таких вот каких-то противоречивых, можно даже сказать, где-то невыносимых, да, для кого-то, возможно, невыносимых, он переходит потом в такую мягкую пудровость и приятное такое звучание. То есть в нем есть как бы и плюс, и минус, вот эта борьба противоположностей. И вот в этом вот вся его прелесть, вся его тайна его привлекательности, возможно, в этом состоит. Но вот я очень рада, что он есть в моей коллекции. Тоже пользуюсь им, в принципе, как универсальным ароматом. Я не думаю, что он может кого-то задушить, потому что эти первые ноты, они буквально уходят в первые полчаса, это точно. Потом он уже звучит более так универсально. Вот именно эта пудра выступает на передний план. И база у него тоже очень красивая, очень такая амбровая. Вот это ваниль, амбра и сандал больше всего ощущаются. А также мускус. В общем, да, этот аромат такой вот имеет в себе все, заключает в себе целый мир. Если так пофилософствовать о нем, да, то действительно в нем есть как бы и добро, и зло. И каждому из нас предстоит выбрать, какое его проявление нам ближе. Следующий аромат — это Ultraviolet. Теперь такие более уже насыщенные, яркие ароматы. Ой, они все по-своему яркие, конечно, но вот я немножко так попыталась их выстроить. Ну, это просто более будут Insolence и Ultraviolet. Они просто такие вот два фиолетовых, да, представителя в этой подборке. Они более такие уже ирисовые, фиалковые. Именно. Значит, поговорим про Ultraviolet. В нем начало — это перечные ноты, тут смесь перцев. Вообще эта пудра такая как бы современная. Это уже не ретровая какая-то пудра, не будуарная. И вот этот Ultraviolet — это спальня, наверное, уже такой ультрасовременной женщины. Это аромат 2000-х годов, и все-таки вот после 90-х годов, когда мы, наверное, меньше интересовались ароматами, больше были заняты какими-то просто проблемами выживания. Ну, это то, что я помню, да, из своего там детства, юности. Были такие тяжелые годы. А вот в 2000-х мы уже стали немножко оживать, уже стали немножко думать о парфюмерии, и вот такой яркий аромат, он был очень популярным в то время. Вот, поэтому это очень такая современная история какая-то, необычная, какая-то инопланетная даже где-то. Эта фиалка, она перченая. Тут и османтус, и жасмин. В базе, опять же, те же амбра, ваниль, пачули, кедр. Все по классике. Но вот этот вот перец, кориандр, миндаль в верхних нотах, тут, конечно, делают его неповторимым. Действительно, аромат очень яркий, создающий хорошее настроение. Вот мне, по крайней мере, он создает. Я его носила в конце недели обычно, когда уже так настроение ближе к выходным, и хочется вот еще как бы усилить вот этот эффект такой радости от предстоящего отдыха. Аромат какой-то инопланетной женщины, такой вот активной, которая не, скажем так, не погружена вот в эти домашние хлопоты, такая вот современная, деловая, жизнерадостная, активная женщина. Так, и следующий аромат — это Insolence, всем известный, от марки Guerlain. Это, конечно, такая вот пудра, которая уже может утомить кого-то. Это уже не из разряда универсальных ароматов. Тут два впрыскивания для меня даже очень много. Мне кажется, здесь вот одно, по крайней мере, где-то около лица я могу сделать, один только шик, а уже еще один где-то, может быть, на руки. Поэтому, конечно, эта история такая более плотная, насыщенная, пудра такая более злая, с которой нужно быть поаккуратнее, чтобы она вас не задушила своей вот этой вот
такой громкой женственностью, такой подчеркнутой женственностью. Вот это действительно такой аромат уже ближе к такой будуарной пудре, ближе к какому-то, да, будуару куртизанки, скажем так. Это уже приближенная история к такому ультраженственному будуару какой-то актрисы, возможно, которая пользуется большим количеством пудры перед представлением, перед выходом на сцену. Назвать ее разбитной бабенкой, ну, не знаю. На самом деле, но у меня она вот в такой вот классическом таком флаконе в форме фиалки. Это красные ягоды в верхних нотах, в средних нотах это плотная фиалковая пудра и база тут древесная, сандал и бобы тонко. Его популярность уже не первый год, и она не угасает. Его производят все в новых и новых версиях каких-то. То парфюмированная вода, то в одном флаконе, то в другом. Разные, в общем, форм-факторы какие-то новые выпускают. И, тем не менее, его популярность, она не уменьшается. Красная Москва, это я оставила на закуску этот аромат, потому что, возможно, его и знают все. Но, конечно, я подозреваю, что не все его любят. Я, конечно, тоже не могу сказать, что я ношу его каждый день. Я больше наношу его на себя, когда я дома. Вот в такие вот моменты. Он для меня имеет и ореховые ноты. В нем вообще богатая пирамида. То тут гвоздика, тут явно ощущается иланг. И в базе тут ваниль, бобы тонко. То, что очень так явно ощущается. И ирис также, конечно. Ирис, который тоже во всех пудровых ароматах так или иначе присутствует. Ну, конечно, это мощь. Что можно сказать? Красная Москва – это очень мощный аромат. Это уже для девушек еще постарше, скорее всего. Это уже, мне кажется, 40 плюс, скорее всего, если так носить его на постоянной основе. Ну, хотя бы там раз в неделю или раз в месяц вы его наденете. Но это уже, если вы буквально намазан, так как это духи. Вот у меня, например, версия, вот это она выпуска 82 года. Вы посмотрите, какой прекрасный цвет жидкости. Насколько это как-то прозрачный, красивый флакон. Вот он такой плоский. Настолько прозрачная жидкость. В ней даже практически нет, очень мало осадка. Вот сколько уже ему лет. В нем даже нет осадка, он полностью прозрачный. Представляете? Вот только этикетка тут немного вот стерта в уголке, и все. У меня даже есть и коробка, и там по печати на коробке я поняла, что это флакон 82 года. Это мой год рождения. Представляете, насколько он уже раритет, насколько он редкость. Я купила его на барахолке у одного дедушки, который продавал кучу всяких статуэток, красивых тоже, импортных, всяких немецких, германских статуэток. И у него было 2 каких-то парфюма. Ну, второй был какой-то египетский парфюм, я как-то не заинтересовалась особо. А вот Красная Москва, конечно, я как человек, который, немножко так вот, да, увлекается парфюмерией, слегка, совсем чуть-чуть, но я считала своим долгом попробовать Красную Москву. И когда я ее понюхала, я думала, что окажется что-то ужасное. Я думаю, хотя бы понюхаю для начала, а потом уже посмотрю. Цена была не слишком высокая. В общем, это аромат, который тоже вот раскрывается цветочными нотами. И пудра в нем такая тоже, она цветочная. Как по мне, вот она в сочетании с цветами, тоже вот в весенний период, она дает такое вот нежное, такое приятное раскрытие. Каждый парфюмеритель, я считаю, должен и обязан ознакомиться хотя бы. Носить, не носить, это уже другой вопрос. А вот просто знать, о чем он, знать его сущность, его звучание, это, мне кажется, это просто интересно для каждого парфюмерителя и дает какой-то неповторимый опыт. Как мне кажется, что все-таки нужно знать, с чего все начиналось, да, вот какие были ароматы еще в те времена, когда нас еще и в проекте не было, как говорится. Итак, это пудра в сочетании с гвоздикой, илангом, цветами. В общем, Красная Москва – это мощный аромат, который не каждая женщина, даже взрослая, захочет носить, потому что у многих ассоциируется просто с какими-то бабушками старенькими, с какими-то вот этими, да, еще советскими такими бедными несчастными бабушками. Но не знаю, все-таки нужно, наверное, как-то постараться очистить свой мозг от этих ассоциаций, как-то немножко отойти от этого. И не могу сказать, удастся ли это сделать полностью, но хотелось бы верить, что можно быть настолько неангажированным парфюмерителем, чтобы вот ощутить просто его красоту без отсыла вот к этому ретро-советскому прошлому. Я не говорю, что это у меня получилось, и у меня это не всегда получается.
Может быть, и вообще не получается, но я стараюсь, хожу, разнюхиваю, пытаюсь его как-то именно увидеть вот эти красивые пудровые ноты, вот это цветочное раскрытие. И да, это все-таки тоже шедевр своего времени. Это уже другой вопрос, то, что там не было выбора, не было чего-то другого, но тем не менее уже так есть, это уже история, и ее просто нужно знать, я считаю, и как бы не оценивать этот аромат с точки зрения вот нашего уже современного опыта и с точки зрения, например, вот этой Порто Новой, который аромат абсолютно какой-то нишевый, абсолютно какой-то легкий, летящий, не знаю, какой-то невероятный. Но Красную Москву нельзя мерить вот этой меркой, я считаю. Его можно вот, просто как-то, не знаю, любить, уважать, обожать, но нельзя к нему подойти вот с меркой вот этих вот уже современных нишевых ароматов. Как бы нельзя их поставить ни на одну планку, ни как-то вот сравнивать. Это просто незачем делать. Вот, знаете, я когда выхожу в подъезд, я слышу, вот я уже заметила, вот после какой женщины, вот когда она выходит из подъезда, после нее остается какой-то вот такой ретро-аромат. Я не знаю, что это, возможно, даже это Красная Москва или что-то типа того, что-то с похожим звучанием. Я, конечно, не спрашивала и вряд ли спрошу у нее это, но про Красную Москву я поделилась восторгами и негодованием своим. Теперь у меня еще есть несколько пробников, которые тоже я хочу о них поговорить. Из таких, которые не так часто обозреваются, это Juliette Hazegan Citizen Queen. Это такая пудра у нас альдегидная в сочетании с большим количеством альдегидов. Тут все-таки роза из цветов, мне кажется, больше выражена. Тут в верхних нотах кожа, альдегиды, бергамот. Я кожи как таковой здесь, как-то не очень я слышу. Я слышу альдегиды очень такие заметные. Розу слышу. И в базе здесь лабданум, смолы. База такая более, скажем, не то чтобы тяжелая, я не назову ее тяжелой. Такой тоже аромат достаточно интересный. Где-то он, возможно, пересекается с Шанель номер 5, но все-таки это разные ароматы, они не особо похожи, но вот альдегидностью своей он немножко напоминает. Тоже такой аромат, мне кажется, для девушки в классическом образе, в какой-то классической одежде, в каком-то классическом пальто, возможно. В холодное время, конечно, это аромат не для лета, мне кажется, я так считаю. Аромат все-таки вот под пальто такое классическое, под какой-то такой образ, какие-то сапожки на каблучке, вот что-то такое. Вот так я вижу этот аромат. Очень женственный, очень приятный. Все-таки, да, альдегиды, роза и пудровость. Вот самые основные здесь аккорды. И следующий аромат это Satin Doll от из Юзак. Как-то так. Это тоже нишевый бренд. Этот аромат об очень такой тоже выраженной будуарности. Здесь тоже перченая. Пудра перченая, ирис, роза. И в базовых нотах здесь очень много каких-то смол. Это и мира, и ладан, и апопонакс, также дубовый мох, пачули. В общем, очень насыщенная, красивая база у этого аромата. Такая вот бальзамичная. И это, конечно, такой будуар какой-то дамы, которая там просто делает все, она там и молится в этом будуаре, тут какие-то и банные, такие мыльные мотивы в этом аромате присутствуют. И, конечно, в нем есть такой хороший налет ретровости, как по мне. И два аромата, которые, конечно, всем известны, это Шанель номер 5, это версия премьер. Это, конечно, для меня не очень такой носибельный аромат, я не очень просто люблю вот эту альдегидность пятерки Шанель. И даже версии премьер как-то я все-таки эта альдегидность мне как-то кислит. Но, тем не менее, тоже пудровый аромат. Я знаю, что очень много поклонников у него. И, конечно, тоже достоин внимания. И, в принципе, я сносила от Левант и получала удовольствие. Но на постоянку себе бы, наверное, не купила. Хотя вот его раскрытие тоже вот это цветочное, такое, когда уже альдегиды успокаиваются, перестают быть такими кислыми для моего носа, то цветочность достаточно приятная. И Кристиан Диор Плазон Гипнотик в туалетной воде, тоже пудровый аромат, как я уже на фрагрантике прочитала. Сначала мне немножко были сомнения, но все-таки я-то своему носу доверяю, я слышу, что он пудровый. Здесь пудра с кокосом, с такими нотами. Тоже для меня немножко такой сундук бабкин проявляется. Когда я первый раз его ощутила, мне казалось, что это какой-то реально
просто такой какой-то ужасный неприятный аромат бабкиного сундука, но потом я поняла его красоту, прелесть, вот эту как кокосовую пудру, тоже такой достаточно интересный аромат, тоже, ну, он такой, конечно, зимний, это такая пудра зимняя, такая более тяжелая тоже, достаточно такие качественные компоненты, например, еще кокосовая пудра это Faraway от Avon, но там немножко все-таки, наверное, дешевит немножко тот аромат, а вот это такая кокосовая пудра, которая достаточно дорого звучит. Слышу какую-то ореховость почему-то в нем. Кокосовый, ореховый, сладкий, гурманский. Да, как-то сейчас вот от бабкиного сундука и следа не осталось. Вот в чем парадокс, что первое впечатление, оно вообще обманчиво. Возможно, аромат был с дороги, не отдохнул, не знаю. Но как-то, когда я уже его распробовала, мне уже абсолютно никаким сундуком он не пахнет. Вот такая получилась подборочка. Сочная, красочная. На этом у меня все. Напишите, какие пудровые ароматы ваши любимчики. Может, что-то у вас есть из моей подборки. Давайте пообщаемся в комментариях. Всем удачи. До встречи в следующих видео. Пока-пока.